Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами Валентина. Сегодня у нас будет разговор о вот такой прекрасной мяте. Это ментоловая мята. Она еще пока у меня не зацветает, поэтому мы сегодня займемся заготовкой. Будем сушить ее для зимнего периода, вот для простудных заболеваний. А также будем делать джем с этой мяты ментоловой. Вот на ней вот такие вот резные листочки. Если ее сорвать, вот она очень пахучая и именно пахнет ментолом. Сейчас я расскажу немножко о ней, о мяте этой. Она повышает очень хорошо иммунитет, вот, укрепляет хорошо нервную систему. В ней много витаминов и масел всевозможных в этой мяте. Ну, интернет рассказывает об мятах много, но я хочу сказать, что я эту мяту выращиваю для того, чтобы зимний период именно детям, внукам своим, да и самим именно варю джем, чтобы как бы простудные заболевания лечить эти. Очень хорошо помогает от кашля. И, конечно, у меня высокое давление, и я всегда от высокого давления, как бы всегда ложечку в чай я всегда ложу этой мяты. У кого низкое давление, конечно, эта мята противопоказана, потому что она снижает давление. Вот я сейчас покажу, сейчас внучек дам, он будет моим оператором, а я покажу, что именно я заготавливаю для джема и для сушки. На, внучек, вот так вот держи, а я буду показывать именно, что я заготавливаю. А ты на кустик направляй. Вот эти вот стебли, я отрываю макушки. Вот это вот. Вот оно еще пока не зацветает, еще только не надо близко, а то будет это фокусировать, да. Вот такой вот стебель, он пойдет для заготовки не только для джема, но и для сушки. Вот эти вот молоденькие побеги, пазухи, вот эти, все пойдет. Большой вот этот ствол, стебель, вот этот, я не делаю, потому что он немножечко дает горечь. Поэтому я только беру вот макушки. И идем сюда, на этот кустик, я покажу еще на этом кустике. И вот у меня куст здесь вот ближе. Вот они молодые вот побеги. Вот эти, не вот этот стебель я обрываю полностью, а именно вот эти вот молодые побеги. Вот эти. И вот это пойдет и для джема, и для сушки. Они очень хорошие. Вот в таком состоянии мы будем их заготавливать. Помыли мы мяту свою, дали водички стечь, обсушили немножко. Теперь мы выкладываем сюда такими рядочками вот в миску. Здесь у меня 250 грамм этой мяты. Вот у меня получилась она вот буквально целая салатница такая. Она такая влажная еще, ничего страшного, что она влажная. И пересыпаем эту мяту, 250 грамм этой мяты, пересыпаем сахаром 150 грамм. Пересыпали мы мяту с сахаром и немножко вот так вот ее помнем. Вот. Так, чтобы немножко мята наша дала сок. Что такой запах. Ну вот все, пускай она стоит вот так вот до утра. Постояла у нас ночь наша мята ментоловая. Вот он пустила сок. И помнем толкушечкой. Вот так вот, чтобы растереть еще больше дать жидкости. Вот немножко разотрем. Запах очень хороший. Берем стакан воды. Стакан воды это 300 миллилитров. Мы его сюда выливаем. Так, дальше что мы делаем? Добавляем еще 150 грамм сахара. Добавили 150 грамм сахара. Опять перемешали. И вот это вот все оставляем на 6 часов. Прошло 6 часов. Наша мята, вот смотрите, настоялась. Вот она. Уже приобрела немножечко цвет такой потемнее. Вот она. Но мы все равно сейчас возьмем и помнем еще. Вот чтобы и стебельки, и лист этот больше нам выдал этого сока.
Процедили мы, убираем вороночку эту. Вот такой вот у нас получился. Сейчас я перелью маленький стаканчик и покажу получше. Вот у нас получилось 650 миллилитров этой жидкости. Вот нам хватит на маленькую баночку этого джема, варенья, как можно его назвать. Вот, как видите, он такой цвет желтенький, никакой не изумрудный, именно желтенький. Сейчас более прозрачный налью стаканчик, чтобы было виднее и наглядней. Вот он стакан у нас. Вот как видите, какой получается раствор этот. Никакой не изумрудный, вот такой желтенький. Даже и не зеленоватый оттенок, именно желтый. Получается цвет меда. Все, эту жидкость мы переливаем в кастрюльку. Вот. Он пахнет очень приятно. Добавляем, значит, мы берем лимонную кислоту. У меня лимонки нет. У кого есть лимон, можете добавить сок лимона. По желанию, по вкусу. У меня лимонная кислота. Вот, и я пол чайной ложки на 650 миллилитров добавляю вот этой лимонной кислоты. Все перемешаю и ставлю сейчас на огонь на 20-30 минут. Ну, кто будет смотреть, кому 20, кому 30, по консистенции этого меда. Он будет получаться, немножко будет вода упариваться. Вот. Но для того, чтобы сохранить вот это вот 650 миллилитров и получить 0,5 литра вот этого джема, варенья, вот этого, значит, что я буду делать? Я 20 минут после закипания проварю его немножко, а потом добавлю, у меня вот такой есть растительный аналог желатина, который, он, ну, как пектин здесь добавлен. И я добавлю в этот, ну, потом я покажу, как я это делаю, вот такой вот порошочек. Вот кипит наш вот этот раствор с мяты. Запах я не могу передать, бесподобный, именно мяты, ментола. Вот у меня она ментолова, все-таки она запах очень, да еще конфеты здесь разбавлены, немножко запашок тоже еще добавлено мяты, бесподобно. Все, 20 минут они у меня прокипели. Я сейчас выключаю и дам остудиться вот, до комнатной температуры. Вот видите, какой, никакой не зеленый, не изумрудный, именно вот такой. Остудили мы немножко, чтобы был не сильно кипяток, и добавляем вот, что я показала, пачечку. Это растительный аналог желатина. Вот такой. Пачечку эту вот на всю нашу жидкость, здесь на пол-литра, высыпаем. У кого есть желатин, можете желатин растворить и всыпать. Я высыпаю вот такой порошочек. Все, я его размешиваю. Полностью он хорошо размешается. Сейчас вот консистенция такой, как желатина будет. Но он быстро растаивает. Прямо вот постоит. Полностью растает. И мы сразу же разольем в баночки. Ну, не баночки, а получится, я одну баночку делаю. Сейчас мы процедим наш джем варенье мед в тройном названии, как говорят. Может, я кого-то и разочаровала вот своим этим рецептом, потому что у меня он не изумрудный получился, он у меня получился такой, какой он должен быть. Вот получится, потому что я обманывать не хочу никого. Вот как есть, так есть. Этот рецепт, он не из поколения моего, он с поколения моих еще матери, бабушки. Они готовили такое джем варенье, вот использовали. Вот такой вот, он пускай процеживается до конца. Я вам покажу результат прошлогоднего меда этого джема. Вот у меня джем из мяты 2016 года. Вот он получается вот такой вот. Это прошлого года мед. А вот это этого года. Вот оно, как видите.
но он еще не загустел. Вот в таком он состоянии будет. Он еще загустеет. Будет такой цвет преобладать немножко по стечению времени, такой желтоватый. Пока сейчас пока я его сварила, вот такой вот цвет. Все. Извините, если я кого нарушила мифы о изумрудном варенье джеме. Вот такой вот получается у нас джем, мед из мяты. Вот постоял наш джем, застыл. Сейчас мы посмотрим, в каком он состоянии. Вот смотрите, вот такой желеобразный. Вот оно. Мы сейчас нальем креманочку. Вот такой вот. Такое желе. Кто хочет, можно чуть-чуть желатиной больше, кто меньше. Ну, вот такое вот состояние нашего джема. Вот. Застыл. Вот такое вот. Очень приятное на запах. Сейчас вот чайку попьем с ним. Вот такой вот джем. Всем приятного аппетита. Готовьте этот джем на здоровье.